Привет, друзья! 13 Pro Max сегодня в работе. Приехал с Горно-Алтайска с интересной неисправностью. При записи видео, хоть на фронталку, хоть на обычную камеру, получаем вот такой звук. И, собственно, все на этом. Я думаю, что всему виной микрофон основной камеры, шлейф с Bluetooth антенной и с NFC антенной. Его сейчас поменяем. Ну, и я думаю, все будет окей. Здесь микрофон расположен, возле основной камеры. Поехали. Так, ну что, оказалась проблема в верхнем шлейфе, а не в шлейфе основной камеры. Его поменял. Теперь все ок. 1, 2, 3, 4, 5. Раз, два, три, четыре, пять. 1, 2, 3, 4, 5. Раз, два, три, четыре, пять. Все окей. Было вот так. 1, 2, 3, 4, 5. Стало вот так. Все окей. Внутри частота порядок. Микросхему перенес. Все, закрываем.